кольца страха, короста. Гной на перстах, мой прах отделяет от дольного праха. Нарисую страх на белых листах. Это так просто, если сукровица чиста, будто елей. Я соборую мир, я рисую крест на лбу евразийских полей. Я словопахарь, я умираю здесь, живу здесь ли, воздух мне тесень, плесень лести, песни лестниц, заблеванных девственниц кости, лиственниц рост, медленный нетленный крест, мой последний пост, премудрость. Прости, я не спешу на погост, пока еще хочется в гости, как Данту, гиенной огненной в рай идти. Пока еще хочется чуда, обязательно доброго, без багряницы, без терна. Ах, как птицы летят домой, какие красивые птицы летят на убой. Их вздернут на игдаши немало сумняшися благодарные земляки. В саду Гефсиманском валяется чаша, выпавшая из ослабевшей руки. Что дальше? Страшно, а наоборот пустяки. Шаман пляшет, кровь превращая в дым. Пепла черные пауки падают на плечи матери, плачущий сын, чей не хотел умирать молодым, как другой сын человечий на неосуществленном распятии. Мы спрятали ужас в лужу привычки, мы спятили, мы околпачены по обычаю, короткой памятью, своей самостью, каждую самкою. Я солдат, я видел воочию, как умирают дети, становясь взрослыми. Я раб галерный, прикованный к веслам минут, на галере призрачной, которую скоро взорвут, жизни своей светлой тать, разума ризничий. Это дело мое, умирать. Это дело твое. Умер пан. Бог невнятного страха. Эта фраза как будто плаха, и отталкивает, и манит. Жажда смерти зовет нестойких на карниз, а меня за стойку разбавлять вином цианид серых мыслей и представлений, неотбеливаемой тенью. За плечом моим пан стоит.